Всем здравствуйте, меня зовут Алексей, из города Омска. Заказал паровой камин в сибирском заводе. Встроил его в мебель, как и хотел. Сразу скажу, никакого конденсата он не дает. Проработав буквально 7-8 часов. То есть я проверял специально, никакого конденсата нет. Хотел сначала рассмотреть вопрос о приобретении китайского камина. Да, он дешевле почти в 2 раза, но минус какой? Дает конденсат, первое. Второе, никакой гарантии нет, никакого нет постгарантийного обслуживания, поэтому совершенно не советую. Здесь все русифицировано, все просто. Заправляешь. Все работает. Алиса. Можно подключить к Алисе. Алиса, включи камин в доме. Пожалуйста, включаю Алису, он начинает работать. Нравится мне 2 эффекта больше всего, обычный и красный. Я чуть попозже продемонстрирую. То есть вечером я специально построил с зеркалом темным. То есть очень красиво вечером. Сейчас я переключу на красный. Вот либо такой, либо красный. Это больше всего, который мне нравится. Поэтому на протяжении моей покупки, то есть сопровождал меня менеджер, зовут Мария, очень благодарен, потому что всегда позвонишь в любое время, всегда проконсультируют. Самое главное и самое важное до момента покупки и после момента покупки, когда ты уже купил камин, все равно человек на связи, всегда проконсультирует, всегда расскажет, подскажет. Были кое-какие проблемы с подключением с интернетом. Служба технической поддержки работает. Владимир также мне все подсказал, все подключили, все. Поэтому, ребята, отдельное спасибо вам за помощь. Отдельное спасибо руководству Сибирского завода за такое изготовление шедевра, можно сказать. Потому что на самом деле очень красиво, очень изящно. И самое главное, что он не просто эффект такой дает 3D красиво, он еще увлажняет воздух. Потому что когда он долго-долго работает, вы знаете, такое ощущение, что как будто, как после дождя такой запах такой в квартире становится, влажный. То есть очень приятно. Поэтому всем рекомендую покупать камины именно в Сибирском заводе.